Такие препараты хорошо помогают при дыхательных путях. Если вы долго курите и у вас есть кашель, если у вас простуда, вирусные заболевания были и никак не прошел кашель, да, стоит в горле, в дыхательных путях, смотрите, вот такой комплекс хорошо поможет вам восстановиться, вывести этот кашель. Здесь у нас растительный детокс на травах, который хорошо помогает, очищает организм от бактерий, от вирусов, восстанавливает наш организм. Сироп с 6 травами. Здесь у нас мать-мачеха, зверобой, корень солодки. Очень много трав, которые хорошо помогают нашему организму, дыхательным путям все вывести, всю мокроту вывести с организма. Сироп вкусненький такой, сладенький, на яблочном соке. Также наламин, антиоксидантный комплекс, который хорошо укрепляет наш иммунитет, восстанавливает наш организм и борется с радикалами. Что такое радикалы? Это клетки, которые уже застарелись и исчезают. А наламин, он восстанавливает эти клетки и дает хороший иммунитет. Вот такой комплекс хорошо помогает при простудах, вирусах, кашлях, застоявшихся кашлях. Кто курит, тоже хочет, да, вывести вот эту мокроту, вот с таким комплексом вы поправите свое здоровье.